Бажаю всім здоров'я, пане Романе. Маємо насичений новин день і цілий тиждень. Я наперед тим як почати нашу розум... розмову. Ми традиційно спочатку звертаємося до нашої з вами аудиторії. Просимо поставити цьому відео лайк наперед. Якщо не сподобається в кінці забирать. Також прямо зараз напишіть коментар. Ваше місто, ваша країна. Звідки ви нас дивитесь. Знаємо, що вас дуже багато. Прямо зараз напишіть. Також підпишіться на цей youtube канал. Тому що так, ці меседжі, які ми зараз будемо обговорювати, їх почують якомога більше людей. А в період інформаційної війни це зараз точно важливо. І традиційним також є на нашому стрімі і опитування в нашому чаті. Сьогодні ми обрали питання: чи змінила курська операція хід війни? А вже проголосували більше 200 людей. 69% вважають, що так, і 31% вважають, що ні. От прямо зараз проголосуйте цікава ваша думка. І От, пане Романе, питання до вас стосовно Курської операції. Вже маємо місяці. Операції ми постійно з вами в ефірах про це говоримо. І президент Зеленський розкрив певні деталі щодо кульської спецоперації. -спец Він сказав, що російська армія втратила вже 6 тисяч військовослужбовців вбитими та пораненими в ході боїв у Курській області. Про це сказав президент Зеленський Зек. Ході зустрічі в групі Рамштайна сьогодні в Німеччині. От хотілося б почути вашу вашої загальної аналітики стосовно місяць Курської операції. Ваша аналітика та 6 тисяч військовослужбовців вбитиме росіянами. Наскільки це багато чи мало в, в плані такої спецоперації? Курская операция изменила архитектуру фронта, это очень важно. Именно архитектуру, а уже архитектура меняет и действия на, на театре военных действий. То есть сами действия, естественно, и ход боевых действий, в том числе что такое архитектура фронта. Мы наконец-то развернулись в сторону эм, противника, в сторону Москвы. То есть сама сам по себе фронт у нас э, северный, он и должен был быть северным, не южным непонятно кто, как, 11-й год войны, а у нас получается Южный фронт, хотя Москва на севере. То есть тенд принятия решений. Рублевка, в конце концов, там, где принимаются решения и за Москву, и за Россию, она на севере. И вот, наконец-то, разворачивание фронта 600 километров этой границы – в крайне пуганных идиотов, я ж не просто так в третий год об этом говорю, вот так надо было разворачивать фронт с самого начала. Не отпускать россиян с севера на юг, чтобы они там убивали наших ребят на узкой, узком колочке фронта. За Оскольская война получилась До Оскола ничего, за Осколом война. Так вот надо было еще в 2022 году оставлять линию фронта, направленную на Москву. И тогда бы россияне не двигались бы по Донбассу и по сухопутному коридору. Много бы, много бы чего изменилось. Так вот сейчас уже на одиннадцатом году войны, на третьем году широкомасштабного вторжения россиян, наконец-то начала меняться архитектура фронта. И это самое важное, если смотреть на стратегию. То есть с точки зрения стратегических дальнейших движений. Вот это самое важное. Ну а частности, это уже, конечно, наши действия на том участке, на том плацдарме, который мы сейчас удерживаем, российской территории. Они еще, конечно, будут развиваться. Все будет зависеть от российского командования, как оно примет и сколько оно перебросит на это направление войск. Операция может быть из контролирующей перейти, на данный момент перейти, допустим, в сковывающую, и тогда мы будем связывать до сотни тысяч российских войск, если они примут это решение нас остановить в движении, это будет сковывающая операция, которая также будет выполнять задачу во-первых, новой архитектуры фронта, во-вторых, снижение плотности войск на восточном направлении, то есть разворачивать, разворачивать на север и двигаться группа стрелять в сторону Москвы, не от Москвы. Мы что сейчас делаем? Мы сейчас стреляем на юг, по Крыму, по Мариуполю, там по Бердянску. То есть это мы на юг от Москвы стреляем, а стрелять надо на Москву. Вот когда в ту сторону полетит, у них там быстрее мозги будут закипать, по крайней мере, потому что будут видеть прекрасно направление нашего движения, вообще направление боевых действий как таковых. Вот это основная задача Курской операции, если считать с точки зрения стратегической. Ну а потери россиян, они адекватные тем действиям, которые были проведены нашими войсками. Действительно, где-то э, больше бригады россияне потеряли двухсотыми и тяжелыми трехсотыми. Где-то так, такие цифры есть. Это, в принципе, исходя из э, интенсивности боев, средние показатели. Пане Романе, хотелось б, аби на Москву, як ви кажете, полетіли не тільки украинские дроны, але й щось э... Щось більш вагоміше до прикладу, якщо ми говоримо про озброєння іноземного виробництва, пане Романе. До того що Сполучені Штати Америки оголосили про надання Україні до додаткової допомоги, як зазначається у повідомленні на сайті Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки, це 65-й транш обладнання серпня 2021 року, і пакет орієнтована вартість якого становить гривень, 50 мільйонів доларів містить ракети протиповітряної оборони, боєприпаси для реактивних систем та артилерії, також бронетехніку і протитанкову зброю. Доволі такий невеличкий список. Нам би хотілося б, щоб цей список був на 250 мільярдів доларів, але поки що мільйони. На вашу думку, чи задоволять це критичні потреби у сфері безпеки та оборони, чи все ж таки це як ми звикли говорити з вами розходники? это точно расходники. Это в два раза больше, чем последние 125 миллионные кейсы, но в четыре раза меньше, чем основные миллиарды по месяцу. Хотя, если считать 60 миллиардов долларов, которые были выделены Конгрессом на помощь Украине, так это по миллиарду в неделю должно быть, а не по 125 миллионов в месяц, а сейчас 250. Это так чисто математика войны как таковая. Большое спасибо и за это. Мы сейчас любой крохи практически рады. Но надо для понимания процесса 250 миллионов, это нам на три дня. На три дня боев той интенсивности, которая есть на данный момент. Поэтому, я думаю, еще, будут, еще будет помощь со стороны наших партнеров, европейских, которые, в принципе, ее оказывают. То есть здесь они, исходя из той, той возможности, которую имеют, они ее оказывают, не говоря о Белом доме. У них сейчас сгорит, через три недели сгорит больше 6 миллиардов долларов по концу финансового года, 30 сентября, если они их не примут решение о продлении, хотя это вряд ли возможно. Или, или если, наконец, совесть у Байдена проснется, хотя совесть это интересная вещь, такая реакция нервной системы на различие между поступком и убеждением, и там вопрос в поступках и убеждениях, так сказать. Если они адекватные друг другу, то никакой совести быть и речи не может. Потому, но если вдруг остатки совести у Байдена проснутся, то он эти шесть больше 6 миллиардов долларов за последние три недели может, у него есть такая возможность перенаправить на помощь нашей армии, которая сейчас ну, в очень тяжелом положении, особенно на востоке нашего государства. Сім пане Романе, давайте обговоримо ті заяви, які лунають на території тимчасової Росії. Там командир Ахмата Лаудінов. Ми до речі, часто згадуємо в контексті мемів. Тих заяв, які він говорить, вони часто абсурдні, але все одно не можемо вас про це не спитати, бо він сказав наступне, що РФ вже держала побіду спеціальній воєнній операції, Далі наша задача зробити Сім'ю готові к будучим визовам. От такі слова сказав командир Ахмата Лаудінов. Як треба сприймати такі заяви? Чому вони почали говорити нібито про побіду в так званому СВО? Та чи можна на вашу думку такі схожі заяви, така риторика лунати, мабуть, і з Кремля, і від, і від Путіна? Ну, Россия страна таких очень контроверсивных высказываний, ну, иногда с, из непонятных уст, так сказать. Почему? Потому что, ну, если бы это говорил реальный, допустим, россиянин, там, Москаль, ну, тогда можно было бы как-то это воспринять, исходя из, той, из тех задач рублевско-московских, или или рублевско российских хотя там большой вопрос по по паспортам на по рублевке и было бы понятно то есть сам под мысли как таковой специальная военная операция которая почему-то проводится на территории другого государства реально это война по захвату территорий и эту войну по захвату территорий, войну на уничтожение, на геноцид, на народа Россия проводит уже не один раз, даже в том состоянии, в котором она есть, после развала Российского, вернее, Советского Союза. И две войны были проведены как раз по Ичкерии. Свободная республика, которая приняла решение выходить из состава Российской Федерации после развала Советского Союза, первый президент Ичкерии, Чеченской республики Ичкерии, летчик Джахар Дудаев, все прекрасно знаем, то есть это первые, первые шаги этой независимой республики уже после развала Советского Союза. Его убили россияне. В двух войнах было уничтожено несколько городов. Грозный был срыт в ноль. За Рублевку проводят операцию на нашей, на нашей территории и слышать из уст этих лапти Алладина такие заявления, ну, с одной стороны, как-то дико, а тем более зная и общаясь с настоящими чеченами, которые воюют уже не один десяток лет за свою родину, за независимость Ичкерии, и воюют на территории Украины. Я лично знаком, один из моих лучших друзей в свое время был, познакомил еще Корбан в 2014 году, и сам Унаев, руководитель батальона имени Джахара Дудаева, которые боролись с россиянами, борются до сих пор. Так вот, это чеченцы, это ичкерцы, они воюют. А вот что делают лапки Аладдина за, за проданцев, это кажут у нас на Украине, которые предают землю свою, землю свой народ предают. И Путин однозначно может этот момент поднять его неоднократно обозначить, что СВО у него уже закончилось, идет освободительная война за российскую территорию. Почему? Потому что Путин ввел пять областей Украины в правовое поле Российской Конституции. И с точки зрения Российской Конституции он освобождает российскую территорию. Потому они могут уже, в принципе, закрывать специальную военную операцию в информационном потоке, естественно. Хотя все прекрасно понимают, как там чего не назови. Это, это захватническая война, причем террористическая, геноцидная, с целью уничтожить украинскую нацию, украинский народ, украинскую государственность как это было уничтожено в свое время по Ичкерии, как они отработали по Ичкерии. Так вот, вот такими лаптями Аладдина украинцы становиться не хотят и не станут. То есть мы будем бороться за нашу независимость, а потом, в конце концов, с теми, чеченами, которые воюють пліч пліч з нами про Росії, і що поможемо чеченському народу, в тому числі освободиться і атлоптій ладів, включаючи російське присутство. Пане Романе, дійсно на цьому варто наголошувати, і, аби всі розуміли різницю між кадирівцями і чеченцями, тому що, як ви сказали, що на території України за Україну і за свободу так воюють батальйони імені Джухара Дудаєва і також Шейха Мансура. Дуже багато хлопців, чоловіків, які зараз дійсно борються за незалежність. Пане Романе, до наступного також до допомоги нашій країні. Ми сьогодні будемо багато згадувати озброєння. Сьогодні Міноборони Великої Британії оголосили про виділення Україні. 650 легких багатоцільових ракет ЛММ вони називаються для застосування в протиповітряній обороні. Якщо ви маєте таку інформацію, якщо ви знаєте, якщо ви чули наскільки такі ракети є універсальними, і який сегмент, до прикладу, протиповітряної оборони підсилить передача цих ракет від Великої Британії на територію нашої країни. Марли ты мы уже используем несколько лет. Они неплохо себе показали. Это ракеты, они действительно многофункциональные, имеется в виду пусковые установки. Они могут быть наземные, морские, воздушные. То есть пуск не важен, они подходят под большинство пусковых установок. Наведение разное. То есть сама по себе ракета она комбинированная. Там есть система наведения инфракрасная инфракрасная головка самонаведения на конечном участке срабатывает, а в начале целеуказания в основном лазерное, в основном, хотя есть разные типы. А мы их используем, исходя из того, из тех пусковых установок, которые нам передали, в основном в качестве ПЗРК, переносных зенитно-ракетных комплексов. Дальность у нее от 8 до 12 километров в зависимости от базы пуска. А потом отличная ракета, и если ее передают в сотнях штук, ну, можно считать, одна из трех ракет выполняет боевую задачу, то как минимум два, две сотни целей эти больше шести сотен ракет точно поразят. Если не, если не больше, я сказал, так сказать, минимум по поражению. Пане Романа, в продолжение теми ракет і протиповітряної оборони Лойд Остин запевнив, що Сполучені Штати Америки та Україна працюють над заміною комплексов ППО С-300 і це ж стосується ракет Р-27. Тут про що говориться, роз'ясніть, І на що можуть міняти С-300. Та з технічного боку, чому взагалі міняють С-300? Це вже застаріла історія, чи тут, чи тут про щось інше. Дело в тому, що по С-300 вже роботи проведені і кілька комплексів виконують бойову задачу. Це так називаємо. Гибридные, ну так просят ПВОшники называть, там не «Франкенсама», не «Франкенштейны», гибридные зенитно-ракетные комплексы. Используются радиолокаторы, используется система наведения, командная машина в, совместном, в совместной работе с американскими в основном ракетами разного уровня. То есть ракеты могут быть вплоть до Пэтриота. И механизмы сопряжения, по крайней мере, системы наведения С-300 и американских ракет, они уже есть, они уже работают и просто будут масштабировать. А ракеты могут быть разные. И потому, я думаю, именно это имелось в виду. То есть у нас просто так сложилось, у нас есть достаточное количество зенитно-ракетных комплексов С-300, но только нет ракет С-300. Вот это проблема. Кстати, как и по БУКам, Та же, та же, и по торам, та же проблема. Мы используем иногда Рим-7 и М-9, ну и вплоть, еще раз повторюсь, вплоть до ракет Патриотам, которые совмещаются с системой наведения С-300. Это только что касается зенитно-ракетных комплексов. А вот ракета Р-27, это основная старая советская ракета, у нее базовая дальность 110 километров но можно ее увеличить до дальности до 200 километров, а в принципе и до 300, но это уже надо такую глубокую модернизацию ракеты делать и в принципе дотянуть ее до этой дальности, для того, чтобы российские самолеты минусовать еще до того, как они будут подходить на рубежи пуска или рубежи сброса тех же корректируемых авиабомб. По а последнее время они увеличили дальность за счет ракетных ускорителей КАБАН. Потому для нас важно как раз эту дальность увеличить, причем на базе наших старых советских самолетов, МиГ-29, Су-27, ракета Р-27 хорошо работает с этими самолетами. Там единственное, что надо, конечно, совершенствовать систему наведения, может быть, модернизацию. Она, может быть, уже по некоторым самолетам типа МиГ-29, тех же польских, уже проведена. Там есть авионика, уже стоит с большей полтора раза увеличенной дальностью, потому модернизация ракеты Р-27 с, увелич... с, увеличением дальности даст возможность использовать, в принципе, под по такие же задачи, как F-16, к нам зашли с ракетами М-120 на 120 километров, можно использовать будет и ракету Р-27 на модернизированных тех же МиГ-29, только с большей дальностью. До 200, так это где-то средняя дальность километра. Пане Романе, і також до танків Леопард сьогодні Німеччина у співпраці з Данією та Нідерландами заявила, що готується до передачі української армії 77 бойових танків Леопард 1 а 5 про це з посиланням на міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса, повідомляє видання шпікель і міністр оборони заявив про передачу під час. Засідання контактної групи з питань оборони України зробити це хочуть якомога швидше. Також окрім танків, Київ отримає додаткових 12 гаубиць. Панцергаубиці 2000 на 150 мільйонів євро. Спочатку про танки, пан Романе, наскільки така кількість це суттєве підсилення? І також ми розуміємо, що це не Лоопард два а два можливо виправити мене, але це більш застаріла версія. это базовый танк, который, в принципе, выполняет задачу, ну, как минимум, пушки на колесах, то есть на, гусеницах, извините. То есть ствол, который используется, довольно-таки пушка неплохая там, на этом танке. Потому с дополнительной броней, с дополнительными обвесами, он, в принципе, наверное, лысый к нам будет заходить, то есть без обвеса. Но я думаю, наши умельцы сделают из него Нормальный, нормальную передвигающуюся технику, боевую бронированную машину доведут до ума и будут, будут использовать в зависимости от ситуации. Примерно 77 танков, но ну, это больше двух батальонов, полк 100 танков, батальон 30 танков, ну там в зависимости от того, сколько командных машин. Поэтому здесь можно сказать два полноценных батальона, которые будут выполнять задачу, ну, как минимум усиление двух, бригад. Батальон в бригаду усилит однозначно бригаду. Я думаю, именно так и будут использоваться эти танки. У нас достаточное количество мотострелковых подразделений, которые с радостью возьмут этот, эти танки на, на, на выполнение боевой задачи, а мы их уже давно используем. Тем более, особенно ходовую часть, ходовая часть «Леопарда-1» — это, та же, это такая же ходовка у того же «Гепарда», у, у пушечного комплекса Зенітного. тому для нас це вже такий робочий, практичний танк, як і Т-72. І чим більше їх будуть передаватися, тим лучше. Техніки у нас зараз не вистачає. Дійсно серйозна нехватка техніки, особливо по основним тяжелим участкам фронту. Ось, пане Романе, маємо інформацію про те, що група українських пілотів прибула зараз до Канади. Вони там проходимо підвищення кваліфікації для польотів на f 16 про це запевнив міністр оборони Канади. На вашу думку, з чим це пов'язано? Та от після першої втрати в 16 в Україні, як на вашу думку, на Заході можуть змінити і навчання, і процедуру передачі? Ну процедура вряд ли як то зміняться, і плани, по мере, по передачі в 16 вряд ли зміняться. наоборот, может быть, еще усилят, ускорят, по крайней мере, передачу. Сейчас эти вопросы как раз на Рамштане будут решаться. А обучение летного состава, вернее, есть два механизма. Есть обучение, есть переучивать. То есть у нас несколько групп. Сразу есть молодые пилоты, которые только закончили летное училище, вернее, Харьковский национальный университет, воздушных сил хнулся И по, после окончания училища сразу пошли, вернее, университета сразу попали в эти группы. То есть для них это будет обучение. Вот обучение будет длиться, может длиться полтора, два, три года в зависимости от программы, на которой оно будет расписано. Это молодые летчики, которые, которые будут выполнять боевые задачи, может быть, только в следующем году, не раньше а есть группы, которые переучиваются. Так вот, программы переучивания, они могут быть просто интенсифицированы по, по, определенным, по определенным видам полетов. Здесь тоже очень важно. Потому что, если, ну, грубо, если нам не будут давать некоторые средства поражения, так смысл тогда на них, вернее, их использовать и летчика учить их применению, то есть неполная программа. А если, допустим, усиленные программы по использованию по направлениям, это тоже возможно. Самолет F-16, самолет он многофункциональный, он может быть и истребителем, и перехватчиком, и бомбардировщиком, и штурмовиком, в зависимости от того вооружения, которое на него будет навешено. Летчики могут выполнять задачу воздушных боев, то есть воздушных перехватов и работы по земле. Плюс при определенном обвесия самолет может выполнять задачи систем радиоэлектронной борьбы, кстати, довольно и успешно. И задачи разведки. Он может поднимать разведывательные модули и, в принципе, в режиме разведчика выполнять такие же. Разведчика и корректировщика. Вот по каждому направлению полетов летный состав может обучаться, а может не обучаться, по крайней мере, стартово. Потому в зависимости от постановки задач, от видения передачи этих средств поражения будут корректироваться программы. И они могут выполнять это переучивание на разных площадках. Одна из групп сейчас заходит на канадскую площадку. Есть сейчас новая площадка появилась, румынская. То есть вот в ближайшее время мы услышим о выходе одной из групп на румынскую площадку. Работают наши летчики, работают, имеется в виду, переучиваются на британских площадках, нидерландских, датских, французских там довольно-таки успешно тоже идет. И еще на нескольких площадках, тех пока, которые еще не попадали в информационный поток. Сейчас мы перечислили те площадки, которые уже есть в информационном поле. Некоторые вещи, они, естественно, засекречены, закрыты от восприятия или передачи в поток. Но надо понимать, что где-то до десятка площадок у нас сейчас есть, до десятка групп, которые выполняют обучение или переучивание на самолеты F-16. Також додам пане Романе, інформацію від Міністерства оборони Нідерландів, що передадуть Нідерланди обладнання та матеріали для технічного обслуговування українських винищувачів F-16. Україна також отримує ракети класу повітря. Повітря, за що ми щиро дякуємо. Пане Романе, Ви згадували РЕП-системи, але... В наступному контексті компанія НорсРоб Grumman заявила про успішне завершення наземних тестів нової системи радіоелектронної боротьби саме для F-16, у той час як в Україні винищувачі оснащені менш сучасним РЕП, менш сучасними реп-системами. І як повідомляє Air and Space Force Magazine, повідомляє, що тепер США починають льотні випробування з інтегрованим комплексом радіоелектронної боротьби Viper. На вашу думку, скільки. Які зараз проходять ці випробування? Тест чи варто очікувати в Україні новіші реп-системи, очікувати такого апгрейду, Та що вам відомо про ті реп-системи, які зараз є в F-16, якщо про них відомо в з публічного з публічної інформації, яка з'являється? Любая система радиоэлектронной борьбы, она работает с теми системами ПВО или система РТВ противника, радиотехнических войск противника, которые представлены на данный момент на, там, на, на данном поле боя. Естественно, она подстраивается под эти системы, вводя определенные механизмы сбоя по наведению, по дальности. Там много, много разных механизмов, которые используются. Но я имею в виду, она, проводятся такие действия и вообще настраиваются системы под определенную локацию. То есть вот те системы, которые нам сейчас будут передаваться, они настроены работать против российских систем зенитно-ракетных комплексов, локаторов, летающих локаторов. То есть настроены именно против старой грубо советской техники и уже новой э, российской техники, которая работает на других частотах, на, под другие задачи. Я просто о чем говорю. Те э, гондолы или те системы РЭП, которые сейчас нам передают американцы, они будут э, противодействовать только российским системам. Они Уже они срисовали э, определенные алгоритмы работы, частоты, механизмы и так далее и тому подобное. Они никак не будут коррелироваться или работать против, допустим, китайских систем или индийских, или допустим иранских, то есть это чуть другое. Вот под каждую под каждую задачу система отрабатывается своя. И вот американцы сейчас отстраивают систему РЭП для противодействия российским системам противовоздушной обороны. До этого у нас стояли на каждом самолете, ну начиная от СПО система предупреждения об облучении, ну, это на всех самолетах стоит. Заканчивая специализированными системами РЭП, как недавно были поставлены практически на всех f 16 которые нам передавались, противодействие против в основном советской старой техники. То есть в принципе у нас уже есть базовые системы на наших самолетах, которые работают на наших f 16 которые работают против советской и в том числе российской техники. Но такого рода техника она не стоит на месте, то есть идет постоянное ее усовершенствование, потому надо быстро реагировать и системы радиоэлектронной борьбы подстраивать под новые, механизмы, под новые алгоритмы работы противника. Потому вот следующая система, которую нам будут передавать, это как раз вот подстройка, уже подстроенная, подстроенные механизмы для противодействия российским ПВО. Но еще раз повторюсь, они могут не подойти, там, допустим, против китайских, корейских или еще каких-то других. Там другие будут системы. Пане Романе, ми як завжди дякуємо вам за цю змістовну розмову. Дякуємо, дякую за вашу аналітику, за ваші чіткі відповіді. Я гадаю, Роман Світан, людчик-інструктор полковник з Української Армії, традиційно відповідав на наунішу питання цього дня і цього тижня. З вами був Дуслав Соловйов, Ольга Білана. Прямо зараз поставте цьому відео лайк, напишіть коментар, ваше місто, ваша країна. Звідки ви нас дивитесь. свою думку щодо тих подій, які ми обговорювали? Також підпишіться на цей YouTube канал та побачимось в ефірі на 24-му.